Я знаю, что две картины по миру ходят, которые я потом понял, блин, надо было там не так. И вот это меня мучает всю жизнь. Но у нас а есть две картины, которые гуляют. Почему они гуляют? А почему что он молодости написал, что так, вроде все хорошо, выставка это, опа, а потом так через какой-то период смотрю, елки-палки, а я же там не дотянул. Что -то... Минуточку, но на тот момент было ясно, что дотянул? Не, ну такой, ну молодость, -то, пьянство, Молодость, выставка. молодость, да, по но, этому поводу, не если не надо. Никто, надо потом него. я сразу понял, что так, дядя, так не надо. Нет, и тут... что-то пересмотрел? Ну да. Это были 78-й год, еще, Это сразу после Нового года, это начало 78-го. Я тогда просто работал дворником на, да, да. на Артема. У меня была квартира, там была синяя, вот эта вот крашенная масляной краской кухня. Меня выгнали потом из, опять же, из-за квартирных выставок. Суть. И вот такое верхнее освещение, тусклое зеленая, желтая лампочка. Вот я такую молодую, значит, тогда я Значит, такой чувак, как бы, вот у меня сзади да, такой вот э, противный, страшно синий, там этот такой синий-зеленый, этот крашеный маслом, значит, цвет казенной стены, значит, это самое. И я сел, написал автопортрет, такой эмоции, так это такой эмоции. это автопортрет, типа? Автопортрет. Mm -hmm. да. На автопортрет. Нет. Вот. Абсолютно. Да, все как бы. И был период, было очень удачной работы, разошлись, особо в основном девочкам раздарил, как бы, и так далее. Потом проходит период, я к кубизму возвращался на протяжении всей жизни. Кубизм нельзя сделать без эмоций, нельзя сделать головой. Это нельзя придумать. Что такое теперешний мой кубизм? Это то же самое, что нам скажем. Что там в каком-нибудь фильме там я какие-нибудь да, там скажем. Я просто я беру совершенно четко, я ловко левой рукой там, могу там мгновенно рисовать похожим человека. Да? Потом я начинаю анализировать. Первые круги, ну вот голова, это яйцо, вот и вот это самое. Потом я начинаю то, что я проанализировал, расчленять. Это все как бы это происходит интуитивно. Я не знаю, почему это делать. И как это получается? Uh -huh. И оно идет, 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 как бы я это все разрываю на части, а потом складываю опять в целое. И получается вот как бы вот мое понимание того, что такое вообще этот мир, что такое человек, что такое Очень интересный эксперимент. На берущем это я привез на холсте свои пальмы и отдал художникам, типа, пишите, молюйте, что хочется. Ну, художникам, там, не знаю, официантам, кто хочет. Ну, и вот люди дорисовывали картину. Они что-то пишут, что-то... Нет, ну, тут есть еще кто-то искусствоведы, какие-то журналисты что-то рисовали, писали. Я сегодня не лягу рано спать. А -а -а. Тут, да, ну, да. Ну, это, значит, кто-то кому-то написал, типа, мол... Приходи ко м -м. мне на седова. Болезненная штука. Я не мазохист, но это болезненно. Все-таки твое вот уже идеально выверенное произведение. И, и не тут не вдруг кто-то подходит, начинает. И я тут хочу понять, так насколько это мне ценно, насколько важно, насколько я это оторвал от себя. Ну, что происходит? Дело в том, что нет, результат, это безусловно страшно важен каждый раз результат. Но дело в том, что результат имеется в виду в процессе движения. Я говорил о том, что культура это не товар. Это процесс. <laughs> то есть то, что. Ну и потом, как бы каждый раз, когда я делаю искусство, то есть каждый раз, когда я заканчиваю каждую свою картинку, да, то я полностью отвечаю за этот результат в данном случае, за этот конкретный день там, или сейчас, там, когда закончу. Но самое важное в понимании этого всего, как бы, что вообще все искусство это процесс. Ну, скажем, там, Ван Гог без его истории жизни это не Ван Гог. Сезан это тихий героизм, это процесс. Это процесс, как бы, вот вообще всей жизни, то есть, имеется, который дает определенные результаты. То есть это как бы две совершенно связанные вещи. Другое дело, что тут э, просто как бы что полезно знать, там, скажем, молодым художникам, для них месседж. Э, что это самое, что это действительно, как бы это непромышленное производство, как бы, которое как бы не имеет значения где-то расположено, как это все делается. Вот это как, какой ты есть, как ты живешь, как ты это делаешь, вот это уже и есть искусство. Когда ты понимаешь вот такие вещи, тогда все становится тогда. Если ты делаешь свои картинки, понимаешь, что искусство – это именно вот это, да, это культура, тогда ты правильный художник. Это имеется в виду, что ты тогда понимаешь, как бы, что вот то, то как ты выбросил окурок, это тоже... Твое искусство, имеется в виду. Mm -hmm. Вот, вот это, это единое целое, это, это единый вопрос культуры. Вот-вот в чем, в чем, как бы, то есть, это просто квидеса. Я говорю, невероятно примитивные, банальные вещи, как бы, но на самом деле, под таким углом, это мало кто рассматривает у нас, во всяком случае. Короче, новые шмотки, так там и трусы должны быть новые, но ну, имеется в виду, там, ну, старые, все равно трусы должны быть новые. То есть внутри должно быть все хорошо. Ну, чистые,